Нашла старое видео. Это вот такое вот в таком состоянии Мила попала ко мне. У нее умер хозяин, и она закрытая в вольере, просто умирала от голода. Соседи хотели ее пристрелить. Вот, то есть узнала о ней абсолютно случайно. Вот заводчица знакомая позвонила, говорит: слушай, тут собака пропадает, надо спасать. И вот так вот Мила оказалась у меня, и вот сейчас вот она вот такая вот кобылица, вот конь вот такой вот огроменный, вот, толстая, наглая стала.